Боже, жаркий огонь в мое сердце пошли, чтоб любовью она воспылала, чтобы факелом ярким во мраке ночи одиноких добром согревала, розой алой на каменной почве сухой. Пусть любовь расцветет неземная, ароматы добра, чистоту и покой дарит страждущим, благоухая. Ничего для себя, о, Отец, не прошу. Мне бы жить, путь другим освещая, и не тлеть, а огнем полыхать я хочу, я плотское навеки сжигая. Светом дивной любви засияют глаза, сердце нежность заполнит до края, и под небом предвечным пусть льется слеза, а любимых к тебе воздыхая. Научи меня жить так, как ты жил, Христос, так же чувствовать тонко и верить. Научи, не жалея ни силы, ни слез, пред людьми открывать в небо двери, ощутить на устах сострадание вкус, растворить в милосердии черствость. Сотвори во мне сердце твое, Иисус, дай забыть навсегда слово гордость. Не искать своего, кротко ближним служить, боль чужую в себе ощущая, жизнь свою на служение алтарь положить, благодарности не ожидая. Дай мне сердце твое, Иисус дорогой, будет пусть оно добрым и жарким, и за ближних рыдает ночной порой сердце любящей христианки. Аминь.